Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too fake. Всем привет, с вами Лиза, и сегодня я снимаю влог, как я буду ехать на море. Но перед тем, как смотреть это видео, подпишись, поставь лайк и нажимай на колокольчик, чтобы не пропустить мое новое видео. Ну а также подписывайтесь на мой инстаграм, ссылочка будет в описании. Ну а мы же с вами встретимся в машине. When you get older, plainer, saner, when you remember all the danger we came from. Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke on if you feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mentals under the cap. A piece of game, I'm love how you chat. Watching every step of the paper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give you this love. If not, dig the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you. Baby, I'm like Roddy. Короче, сейчас мы прибыли в порт, я не знаю, какой здесь звук, наверное, ужасный. Но, короче, вон наша яхта, мы с ней поедем. С машиной, прикиньте. Ладно, встретимся уже в самом корабле или даже на посадке. Короче, сейчас мы стоим в очереди. Тут ужасно шумно, если что, я потом добавлю сюда звук. Но это если что. Очередь. Одним словом, очередь. Что мы будем сейчас делать? В какой-то из этих наш корабль, мы на него сядем, и что-то произойдет. Так, где мой микрофон? Не знаю, что за звук, опять простите. Мы сейчас типа в каюте, который 2 метра ширина. Да, смешно, кстати. Мы уже отплыли в 10 часов почти, нет, в 11. И мы скоро будем в Хорватии, поэтому смотрите и смотрите. Ну, встретимся уже в порту. Ну а вот я уже встала, теперь мне надо причесаться и желательно переодеться. Ну а вот и все, я уже переоделась и полностью готова идти на пляж. Я уже причесалась, одела свой купальник и иду на море, там же солнце и жара. Встретимся уже на море. No matter the requirement to what no say all day don't veto some boy for today. Но мое видео подошло к концу. Если оно тебе понравилось и вы хотите вторую часть, то обязательно подпишись на мой канал, поставь этому видео лайк и нажимай на колокольчик, чтобы не пропустить мое новое видео, точнее вторую часть. Оно выйдет совсем скоро. Да, и также подпишитесь на мой инстаграм. Там я буду выкладывать в историю мини-отрывки от моих роликов. Ну а мы с вами встретимся во второй части.